В эфире новости, в студии Анастасия Кобузева. Здравствуйте. Вот главные темы. Второй этап ослабления ограничительных мер по коронавирусу. Какие важные объекты заработали в Якутске? Как проходит ЕГЭ в Якутии? В республику прилетела замминистра просвещения России Татьяна Васильева. Сотрудники Почты России отметили свой профессиональный праздник. О династии почтовиков-связистов из Вилюйска расскажем в этом выпуске. 45 новых случаев заболевания COVID-19 выявили в Якутии за минувшие сутки. Об этом сообщила вице-премьер региона Ольга Балабкина в ходе брифинга по эпидситуации. 35 заболевших в Якутске, по 3 в Верхневилюйском и Нюрингринском районах, по 2 в Верхоянском и Чурапчинском. За последние сутки 2 пациента с коронавирусной инфекцией скончались. Всего с начала пандемии в Якутии зарегистрировано 4844 случая COVID-19. Между тем, второй этап ослабления ограничительных мер по коронавирусу коснулся системы здравоохранения. Столичные стоматологические клиники начали принимать первых пациентов, а также начали работу кардиологические пункты и отделения. Правда, прием пациентов пока ведется в ограничительном режиме с соблюдением всех мер безопасности. Как сообщили в региональном министерстве здравоохранения, открытие поликлиник, в том числе медицинских центров, пока не планируется. Снятие ограничений идет постепенно, а все будет зависеть от эпидситуации в республике. С сегодняшнего дня у нас открыт предварительный плановый прием первичных пациентов, но в ограниченном количестве. На сегодняшний день мы выдали предварительно на завтрашний прием 50 талонов во взрослое отделение, в том числе 20 к хирургу-стоматологу, 30 к врачу-стоматологу-терапевту и 48 талонов в детское отделение. Это связано с тем, что нам на прием одного пациента время нужно увеличенное, чтобы после приема соответствующие провести обработку рабочего места. В заречном селе Натора в Ленском районе ураган с градом разрушил несколько домов и соцобъекты. Прошлой ночью прошел град размером с куриное яйцо. Некоторые крыши домов пробиты, где-то слетел шифер, также разбито большинство окон. Пострадал урожай, крытые теплицы практически уничтожены. Пострадали и соцобъекты. В больнице и с одной стороны школы разбиты окна, в детском саду повреждена кровля здания. Пострадала и крыша котельной. Как сообщил глава Наторинского наслега, сейчас депутаты составляют списки пострадавших и оценивают ущерб. Будет собран пакет документов и предоставлен в администрацию района. Глава пообещал помочь наторинцам ликвидировать последствия разрушительного урагана. Сегодня выпускники по всей стране сдают ЕГЭ по физике и истории. Результаты за экзамены участники узнают не позднее 27 июля. Заявление на участие в ЕГЭ по физике подали почти 158 тысяч человек. Работа состоит из 2 частей, они включают в себя 32 задания. На ее выполнение отводится 3 часа 55 минут. ЕГЭ по истории планирует сдавать около 120 тысяч участников. За 3 часа 55 минут им нужно выполнить работу из 2 частей и 25 заданий. За ходом экзаменов в регионах будут следить федеральные общественные наблюдатели, а также онлайн-наблюдатели и эксперты. Напомню, что ЕГЭ в этом году сдают только выпускники, которые планируют поступать в вузы. Между тем, заместитель министра просвещения России Татьяна Васильева ознакомилась с организацией проведения ЕГЭ в образовательных учреждениях Хангаласского района. Она посетила Махсоголовскую среднюю школу, Актемский научно-образовательный центр и школу номер 1 города Покровска. Также замминистра просвещения России посетит Малую академию наук в селе Чапаево. Затем Татьяна Васильева выезжает в поселок Кангаласы, где примет участие в совещании по вопросу строительства кампуса Якутского технического колледжа. Прежде всего надо отметить, что те школы, в которых расположены пункты, действительно очень хорошо подготовлена к проведению ЕГЭ, пусть и в такой нештатной ситуации, в ситуации, когда ЕГЭ проводится не в традиционное время. Надо сказать, что все организовано очень четко, доброжелательно, по отношению к детям очень корректно. Организаторы просто
не просто выполняют инструкции, а работают так, чтобы ребята чувствовали себя комфортно, несмотря на то, что вот есть немножко такой стресс в связи с непростой эпидемической ситуацией. Поэтому в этом плане ни родителям, ни детям, наверное, не стоит беспокоиться. Все организовано на высшем уровне. Рабочая комиссия проверила гарантийное состояние ремонтных работ на республиканской автодороге Яна. Напомню, ремонт начался в прошлом году в рамках национального проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Подрядная организация «Дортранс» провела работы по отсыпке дорожной одежды, выравниванию откосов, укладке водоотводных труб с 509-го километра федеральной трассы Колыма по направлению Тополиная, Токума, Батагая, Усть-Куйга, Казачий, Нижнеянск на участке от 0-го до 10-го километра в Тампонском районе. Всего за прошлый год было отремонтировано более 17 километров автодорог. Финансирование составило порядка 156 миллионов рублей. Речь идет о двух объектах. Участок протяженностью 10 километров от 0-го километра и участок протяженностью 7 километров региональной трассы Яна. В этом году на автодороге Яна будут продолжены ремонтные работы на участке с 10 по 30 километр в Тампонском районе. Всего на эти цели предусмотрено более 210 миллионов рублей. Вот в эксплуатацию объекта планируется в октябре. Обследование провели по гарантийным паспортам и по объекту, который строился, сдан и на сегодняшний день, которые выполняются. Замечания вчера выписали, объемы у нас все хватают. И то, что по календарному графику на сегодняшний день, то, что работают, тоже соответствует. Работы выполняются по календарному графику. И, все, конечно, зависит от погодных условий. Да? И если погодные условия будут позволять работать, то мы, согласно контракту, сдадим данный участок. Еще на одном автомобиле Ленского автотранспортного предприятия установили датчик контроля топлива. Он поможет контролировать перерасход горючего и сведет к нулю его хищение. Им уже оснастили транзитные машины. Теперь очередь почасового транспорта. Подробности у Романа Токмакова. Кропотливый процесс не требует особых навыков, но предполагает стопроцентную концентрацию внимания. Металлическая стружка при сверлении не должна попасть в бак. Глубина при замерах четко вымерена. Данные показания считываются с помощью GPS-трекинга. Далее это передается в отдел мониторинга, соответствующую службу, которая отслеживает данные показания. То есть дистанционно можно это делать? Да, абсолютно дистанционно это все делается. После проведения слесарных работ компьютерная настройка. Специалисты называют ее калибровкой. А вот после установки на место будущей эксплуатации – тарировкой. Компьютер считывает информацию с датчика при пустой таре и о ее постепенном заполнении, чтобы достигнуть максимальной точности измерений. Как оказалось, процесс установки такого датчика достаточно линейный и несложный. Гораздо сложнее его калибровка и уже процесс эксплуатации. На данном Урале датчик уже установлен. Сейчас здесь можно контролировать уровень топлива, его расход, средний расход, заправку или слив топлива с данного автомобиля. Погрешность штатного датчика контроля уровня топлива 30%. Новые же стоимостью почти 7 тысяч рублей допускают погрешность от 1 до 2%. Информация с них попадает не только к службе мониторинга, но и в кабину водителя, на дисплей. Такие датчики установят на 204 машины. Роман Токмаков, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Правительство страны продлило аграриям срок выплаты займов за 2020 год. Изменения в правила кредитования утверждены премьер-министром Михаилом Мишустиным. Максимальный срок займа составлял 8 лет. Сейчас сельхозпроизводители могут подписать с банком дополнительное соглашение и продлить срок кредитования до 12 лет. Это касается только кредитных договоров, заключенных до 2017 года. Кроме того, по всем займам с господдержкой, выданных до 2017 года, предприятиям дана отсрочка по выплате основного долга за этот год. Эти меры помогут сохранить финансово-экономическую устойчивость сельхозпроизводителей на фоне отдельных ограничений, связанных с коронавирусом.
Сотрудники Почты России отметили свой профессиональный праздник. Ведомству уже сотни лет. Сейчас в нем трудятся свыше 330 тысяч россиян. Преданных своему делу почтовиков-связистов пригласили в Москву на чествование, где также состоялись и съемки передачи для Первого канала. Гостями студии стала династия почтовиков-связистов из Вилюйска. Ей уже почти более 300 лет, а также почтальон из Кобяйского района. В Москве с якутянами встретились наши корреспонденты. У нас, значит, династия почтовиков-связистов 365 лет. Светлана Васильевна – потомственный почтовик. С письмами, телеграммами и бандеролями она знакома с раннего детства. Любовь к профессии ей привила мама, сотрудник почты. Будучи малышкой, Светлана была частым гостем в ее отделении. Тогда же она и решила, что непременно вырастет и свяжет свою жизнь с почтой. Сейчас трудовой стаж Светланы Васильевны составляет уже 33 года. Моя мама, Дворецова Мария Васильевна, тоже больше 40 лет проработала. Татьяна Егоровна, мать-героиня, 43 года проработала в связи. У нас у всех, те, которые работают, да, и работали, одна запись в трудовой книжке – это почта. Мама, тети, дяди Светланы. Династии почтовиков-связистов более 3 веков. Целых 4 фамилии в роду, 26 человек работали и продолжают трудиться в отделениях связи и на почтамте. По стопам матери пошла и дочь Светланы, Мария. Как-то другие места даже не смотрела, можно так сказать. Всегда с детства была с мамой на почте тоже, как-то осталось у меня в душе. Очень большая ответственность, думаю, династия продолжается, и такой большой век у нас. Чествовали династию почтовиков из Якутии в Москве. Мероприятие, посвященное их профессиональному празднику, транслировалось по Первому каналу. В этот же день состоялось и вручение ежегодной премии Почты России «Человек года». Ее обладателем стал якутянин Афанасий Полядинский. Молодой человек – настоящий герой. Он преодолел 350 километров пешком, чтобы доставить в труднодоступные села Кобяйского района 97 килограммов корреспонденции. 10 отдаленных деревушек Афанасий прошел за 10 дней. 2 недели назад, пригласили нас в Москву, празднование, съемки прошли. 10 человек пригласили со всей России. В десятку попасть это очень трудно, можно сказать. Сохраняя верность своим традициям, сотрудники почты всегда на передовой. Несмотря на погоду, расстояние и преграды, они выполняют свою благородную миссию, связывают города и страны, доставляют письма и посылки до адресата, во что бы то ни стало. Айсена Пронашова, Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва. Оставайтесь с нами.